Вот, пожалуйста, мы видим пайку так, как не должно быть. Ну, но может быть какое-то, знаете, если сам себе сделал, то может быть так как-то оно и походит. А вообще вот, видите как, аккуратный шов, аккуратная запаечка. Сейчас еще пройдет, она вообще там толком не будет видно. Бывает, даже всматриваешься, паяли бак или не паяли. Вот, если так вот сделано аккуратненько, его и не видно, да, Лёв? Да, если Поверху смотришь, бывает, типа, и не видно. зачистить еще, шлифануть, так вообще как будто бы целый. Ну, мы этим не занимаемся. В принципе, тут эстетическая часть не так важна. Главное, чтобы он был крепкий и не протекал. Угу.